Я не знаю, поверит ли кто-нибудь в то, что я сейчас расскажу. Иногда сам думаю, может, мне просто показалось. Но каждый раз, как закрываю глаза, слышу эти стуки. Вроде пустой прицеп, а звук будто изнутри. И с тех пор покоя нет. Зовут меня Николай Алексеевич Громов. Мне 64. Работаю дальнобойщиком больше 40 лет. Проехал Россию вдоль и поперек. Последние лет 20 вожу по Байкалу и соседним маршрутам. Накатал уже больше 2 миллионов километров. Если бы счетчик был, давно бы обнулился. Дороги знаю, как свои 5 пальцев. Заправки, стоянки, спуски, ямы, посты — все в голове. Знаю, где тормозить заранее, где можно чуть притопить, где зимой ветер боковой, а где летом гаишники пасутся. Что видел, долго рассказывать. Случалось и серьезное, и странное. Аварии, перевернутые фуры, зверье на дороге — это у всех бывает. Бывали моменты, когда уставал так, что начинал разговаривать сам с собой. Но это нормально. Мы все так. Я живу один, квартира в Красноярске обычная. Жена давно ушла, сказала, что я женат не на ней, а на трассе. Ну, может, и права. Дети взрослые, разъехались. Связь держим, но каждый своей жизнью занят. Со мной остался только мой КАМАЗ. 5415 модель, 97-й год. Надежная машина, знаю ее от и до. Двигатель Каминс, коробка ZF, все обслужено. В кабине спальник, плитка, холодильник, рация, столик. Можно жить неделями, не вылезая. И вот в одну из таких поездок это все и началось. В тот день я ехал налегке. Из Новосибирска в Иркутск. Контейнеры с японскими запчастями выгрузил накануне вечером. Документы оформил, расчет получил. Новый груз только через пару дней. Пиломатериалы на экспорт. Решил не торчать зря, поехал впустую. Хоть топливо сэкономлю, да и машине полегче. Маршрут привычный, без сюрпризов. План простой. Дойти до Иркутска за день, отдохнуть, а потом спокойно на загрузку. 1000 раз так ездил. Выехал пораньше, часа в 4:30 утра. Город еще спал. Февраль, смотри, мороз крепкий. Минус 35 градусов. Зато воздух чистый, фары, как прожекторы, режут темноту. Трасса пустая. Снег под колесами хрустит, как нужно. Все как всегда. Первую сотню прошел спокойно. Поставил музыку, рация молчит, только редкие голоса дальнобойщиков. Те же разговоры, где дорогу подсыпали, где заправка льет бодягу, где можно пообедать. Обычный день. К обеду заехал в кафе «Три медведя» под Ачинском. Знаю это место давно. Хозяйка там Галина, женщина лет 60, всегда встречает по-доброму. Взял борщ, котлеты с пюре и чай. Поел, посидел, отогрелся, поговорил с Сергеем, еще один дальнобой из Кемерово. Он уголь вез в Красноярск. Сказал, что по прогнозу вечером обещают снегопад. Советовал не гнать, переночевать где-нибудь в городе, не рисковать. Я кивнул, поблагодарил. Он еще упомянул, что на трассе происходят странные вещи. Говорит, один мужик из Иркутска рассказывал. Мол, стуки какие-то слышал, будто кто-то в прицепе сидит. Но тут же отмахнулся, мол, может, придумал все от усталости. Я посмеялся, промолчал. Мы все устаем, у всех в голове шум. Сели по кабинам, поехали дальше. Погода действительно начала портиться. Сначала потемнело, потом ветер усилился. Снег повалил. Я включил обогрев, фары, рацию на прием. Скорость сбросил. Видимость начала падать. К вечеру ехал уже на 40. И вот примерно между Ачинском и Канском, где-то в районе Боготола, это началось. Стук. Сначала подумал, ледышко отлетело. Может, с крыши фуры кусок снега упал, зацепил прицеп. Всякое бывает зимой, особенно на старом асфальте. Но вокруг никого не было. Последнюю встречку я видел минут 20 назад. Да и сзади пусто. Зеркало чисто.
Через пару минут снова глухой короткий стук, будто кто-то кулаком по металлу ударил, не со стороны дороги, изнутри. Я сразу прибавил звук на рации, подумал, показалось, но нет, стук повторился. 3 раза подряд, ровно, с интервалом, как будто кто-то стучится. Поначалу пытался себя успокоить. Мало ли. Рама играет, трос болтается, железо сжимается от холода. Но внутри уже начало холодить. И не от мороза. Решил тормознуть. Нашел участок с расширением. Вроде бывший съезд. Сейчас заросло и занесено. Остановился, включил аварийку, выключил двигатель, взял фонарик, вышел. Холод резанул по лицу сразу. Ветер свистел, как в трубе. Температура была где-то -40. С ветром все 45. Снег плотный, липкий, хрустит под ботинками. Обошел прицеп, посветил фонарем. Все на месте. Замок целый. Пломба не тронута. Следов никаких ни сбоку, ни под бортами. Постучал сам по обшивке. Пустой звук, звенящий. А тот, что я слышал, был глухой. Как будто внутри кто-то сидит и не пальцем бьет, а ладонью. Постоял, послушал. Тишина. Только ветер дергает капюшон, и снег скрипит по пластику. Вернулся в кабину, закрыл дверь, прогрел руки. Двигатель завелся сразу, как ни в чем не бывало. Поехал дальше. Молча. Музыку выключил. Но на всякий случай. Зеркало заднего вида прикрыл бумагой. Не люблю, когда ночью видно пустой прицеп. Особенно после такого. Минут 20 ехал молча. Напряжение не отпускало. Смотрел только вперед. Фары выхватывали узкий коридор между сугробами. Дорога ровная, тихая, ни встречек, ни попуток. Такое чувство, будто я один остался на трассе. Ни машин, ни света, вообще ничего. Только снег. И вдруг снова стук. Раз, два, три. Такой же глухой изнутри. Я даже не вздрогнул. Просто сжал руль крепче. Не тормозил. Ехал дальше, прикидывал в голове. Может, металл гуляет на морозе. Но сам понимал, это не металл. Он бы не бился трижды. И уж точно не с такой ровной паузой. Через пару километров снова 3 удара. Ровные, тяжелые. Я выключил печку, чтобы стало тише. Двигатель гудит, как обычно. Никаких ошибок. Температура в норме, давление тоже. А стуки идут. С интервалом в 5 минут точно. Я стал считать. Раз, два, три, пауза. Раз, два, три, снова. Словно сигнал какой-то. Ни крик, ни шум, ни возня, именно стук. Как будто кто-то хочет, чтобы я знал. Он там есть. Руки вспотели, хоть в кабине не жарко. Снял перчатки, вытер ладони о сиденье. Думал. Если повторится, торможу. Лезу внутрь. И повторилось. Ровно 3 удара. Остановился. Уже без поворота, просто на обочине. Встал и заглушил двигатель. Тишина стала густой, как в подвале. Даже радио не включал. Посидел минуту, прислушиваясь. И тут стук. Глухой сзади. В тишине звучал еще отчетливей. Как будто кто-то в прицепе стоял у самой стенки и бил. Спокойно, уверенно, без суеты. Взял ломик из бокса. Фонарик уже держал в руке. Вышел. Холод стал еще злее, будто все это время ждал, пока я открою дверь. Фура стояла как вкопанная. Ни звука, ни движения, только ветер по обшивке хлещет. Я медленно обошел прицеп. Светил на замки. Все цело. Опечатки на месте. Никто не вскрывал. Снег вокруг не тронутый. Ни следа. Но внутри будто кто-то есть. Я встал сбоку, прислушался. Тишина. Даже мотор машины затих, будто прислушивается вместе со мной. Никаких звуков, ни дыхания, ни шороха. Постучал ломиком по стенке. Сначала слабо, потом чуть сильнее. Ответа нет. Постоял так, фонариком поводил. Думал, открыть или нет. По всем документам прицеп пустой. Я его сам закрыл, пломбы сам поставил. Если вскрою, потом писать объяснительную. Да и у таможни вопросы будут.
но уже не отпускало. Я чувствовал, там кто-то есть, не животное, человек. Вернулся в кабину, сел, закрыл дверь, глянул в зеркало, и вот тут сердце упало. На краю прицепа, в дальнем углу, в самом углу, как будто мелькнула тень. Черная, быстро, словно кто-то скользнул вдоль стены. Я моргнул, уставился, ничего, пусто. Снова включил двигатель. Руки дрожали. Не от страха, скорее от непонимания. Я знал, как ведет себя техника. Знал, как звучит ветер. Но то, что я слышал и видел, не вписывалось ни в одну схему. И снова 3 удара. Где-то внутри гулкие, как из бочки. Точно и настойчиво. Я поехал дальше, уже не торопясь. В зеркало не смотрел, просто ехал. Пока фары еще что-то освещали, пока дорога шла вперед, пока не стало совсем темно. Километров через 10 свернул на стоянку, знал ее давно. Без освещения, без охраны, просто асфальтовое пятно в лесу, но ровное, и если снег расчистили, можно переночевать. Заглушил двигатель, оставил только автономку. В салоне стало тихо, слишком. Ветер стих, как будто кто-то специально выключил все вокруг. Сидел, не двигаясь, глядел вперед. Потом снова услышал стук, но теперь он был не в прицепе, а как будто подо мной. 3 удара, только теперь будто снизу по кабине. Ровно, глухо, как будто кто-то уже ближе, не сзади, подо мной. Я включил свет, осмотрелся, все на месте, вышел, присел на корточки, заглянул под фуру. Ничего, полностью чисто, следов ноль, снег ровный, нетронутый, и воздух какой-то не такой, слишком плотный, как будто стоишь в закрытом гараже. Вернулся в кабину, село, не заводился, просто сидел. Минут через 10 снова 3 удара, но теперь из правого заднего угла, тот самый, где в зеркале мелькнула тень. Я взял телефон, посмотрел на экран. Батарея почти села, связи нет, ни одной полоски, даже экстренной. Решил завестись, уехать с этой стоянки. Мотор схватил не сразу. Хотя обычно заводится с полоборота, как будто что-то мешало, как будто не хотел, чтобы я ехал дальше. Сжал руль, завелся, тронулся. И все. Ни стуков, ни шорохов. Тишина. Как будто все закончилось. Но я знал, что нет. Проехал еще 30 километров. Снег пошел сильнее. Видимость 20 метров, не больше. Я сбросил скорость, включил противотуманки и габариты. Трасса пустая, рация молчит. Полное ощущение, что один на всем перегоне. Стук больше не повторялся. Но ощущение, что я не один, осталось. Будто кто-то есть сзади, в прицепе, не двигается. Просто сидит, ждет. Каждые 10 минут я бросал взгляд в зеркало, хотя сам себе запретил, но тянуло, как будто надо проверить, убедиться. И каждый раз ничего, только темнота. К утру выбрался на освещенный участок. Пара кафе, стоянка, колонка с горячей водой. Решил тормознуть, размяться. Зашел внутрь, взял кофе. Пока пил, наблюдал за фурой через стекло. И вот тут впервые почувствовал настоящий холод. Не от погоды, не от страха, а такой внутренний, как будто что-то глядело на меня из прицепа, не двигаясь, просто наблюдала. Я допил кофе, вышел, обошел прицеп. На двери иней, как и был. Пломбы на месте, но краем глаза я будто увидел отпечаток руки на металле. Прямо посреди задней створки, на уровне глаз, след свежий, а вокруг ничего, ничего. Ни следов, ни касаний. Я выдохнул, дотронулся до двери, металл был теплый, на морозе. Прицеп, стоявший в минус 40, был теплый. Это меня окончательно выбило, завелся и уехал. Всю дорогу до Иркутска ехал молча. Музыку не включал, радио тоже, даже рацию выключил. Не хотелось ничего слышать. В салоне стояла полная тишина. Только двигатель гудел,
Каждый час сверял пломбы через зеркало. Они не тронуты, все как было. Но это не успокаивало. К вечеру въехал в город. Разгрузки не было. Ехал впустую, просто поставил фуру на стоянку у оптового склада, где договорился переночевать. Вышел, глянул на прицеп. Все чисто, ровно. Пошел в комнату отдыха для водителей. Там койки, чайник, пара растрепанных журналов. Прилег. Уснуть не получалось. В голове крутились те стуки, тень, отпечаток на металле и особенно тепло на двери прицепа. Я водил в таких морозах десятки рейсов, такого не было никогда. Проснулся среди ночи от глухого звука, негромкого, но очень четкого, словно кто-то вдалеке закрыл тяжелую железную дверь. Подумал, что это кто-то из водителей. Вышел на улицу. Никого. Фуры стоят, снег ровный, не тронут. Ни свежих следов, ни движения. Только тишина и прицеп. Такой же, как был. Но казался другим. Не знаю, что именно изменилось. Форма этажа. Цвет тот же. Пломбы на месте. Но стоя рядом, чувствуешь, что-то не так. Как будто внутри не пустота. На утро загрузки еще не было. Я заварил чай, включил плитку, подогрел кашу. Сидел, смотрел в окно. Погода ясная, мороз спал, будто и не было всей этой метели. Но внутри, все сжималось. Состояние, как перед поломкой. Когда вроде все нормально, но ты уже знаешь, скоро что-то случится. Решил отогнать фуру поближе к погрузочной рампе. Сел, завелся. Двигатель снова не с первого раза. Гудит с натугой, будто не хочет. Доехал до места, встал. Вышел посмотреть на прицеп, и тут меня будто ударило. Пломбы были другие, не мои, не те, которые ставили на выезде. Я-то помню, какие они были, синие, пластиковые, с номером, который вписывал вручную в ведомость. А тут металлические, тонкие, старого образца, без маркировки. Я стоял, смотрел на них, как дурак. В голове пусто. Подошел ближе, тронул пальцем, холодные. Но не обмерзли, как будто кто-то их только что поставил, свежие, без наледи, без инея. Отошел, позвонил диспетчеру. Спросил, может, кто менял пломбы по прибытии. Он сказал нет, никто не трогал. Документы не закрыты, груз не оформлен. Я сказал, что прицеп пустой. Он удивился. Зачем тогда пломбы? И я не знал, что ответить. Вернулся в кабину, село, стал думать, что делать. Открывать прицеп нельзя, нарушение. Не открывать страшно, что там вообще может быть. Пока сидел в зеркале, что-то мелькнуло. Снова. Тень. На этот раз не у прицепа, а у кабины. Как будто кто-то прошел мимо и исчез. Я резко обернулся. Никого. Выскочил, обошел все. Ни следов, ни людей, ни животных. Но я точно видел движение. Я сидел в кабине, сжав руль. Не ехал, просто сидел. Никогда прежде мне не было так трудно принять решение. Вроде бы ничего не случилось, но все внутри било тревогу. Чувство, что тебя наблюдают не через зеркало, а будто изнутри. Минут через 15 пришел охранник со склада. Постучал в кабину, говорит: «Вы на выгрузку?» Я ответил, что прицеп пустой, просто жду следующую точку. Он кивнул, но перед тем, как уйти, добавил: «А что это у вас внутри стучало? Мы с ночной смены слышали. Склад весь гудел». Я даже не знал, что сказать. Промолчал. Он пожал плечами и ушел. А я понял, это слышали и другие. Я не один такой. Открыл бардачок, достал ключи от замка прицепа, посидел с ними в руке. Долго. Кажется, первый раз в жизни боялся открыть пустой кузов, но тянуть больше было нельзя. Вышел, подошел, смотрю, пломбы те же, чужие, снял, открываю дверь. Внутри темнота, фонарик в руки и вперед. Зашел внутрь. Металл скрипит под ботинками, в холод, но не тот, что на улице. Влажный, тяжелый, как в подвале. Свет фонаря выхватывает пустые стены. Ни груза, ни мусора. Пусто, но в самом дальнем углу на полу след, мокрый,
как будто кто-то босой прошел по пыльному металлу. Один шаг, один отпечаток, и больше ничего. Я застыл, смотрел на этот след и не мог понять, откуда он тут взялся. Прицеп пустой, запечатан, снег не заносило. Откуда тогда мокрый отпечаток босой ноги, один, четкий, в пыли? Подошел ближе, нагнулся, дотронулся пальцами, действительно влажный. Металл холодный, но под следом было как будто теплее. Пыль вокруг нетронутая, ни шагов туда, ни обратно. Фонарик начал моргать. Сначала думал, батарейки, но они были свежие. Свет, то есть, то нет. Как будто что-то мешало. Смотрю, дальше в углу паутина. Большая, черная, плотная, но пауков нет. Я такой за всю жизнь не видел. Как будто старая, как будто ей десятки лет. А груз я тут выгружал позавчера. Постоял еще, прислушался. Тишина, но необычная. Густая, как будто в комнате, где только что кто-то говорил. И замолчал. Я развернулся и вышел. Закрыл двери, повесил новую пломбу. Свою. Сел в кабину, руки тряслись. Не от страха, от напряжения, как будто организм уже все понял, а разум еще нет. Поехал с площадки, не глядя в зеркало. Просто ехал. Хотел как можно быстрее вырваться из города. На трассе полегчало. Когда вокруг снег и дорога, становится легче дышать. Но где-то внутри все равно сидело это ощущение, что я не один, что оно не закончилось, что это только начало. На обратном пути я не включал ни музыку, ни рацию. Да и смысла не было. Трасса пустая, эфир молчит. Никто не мешал, и все равно не было покоя. Стук больше не повторялся, но я все равно прислушивался. Каждые 15 минут смотрел на крепление, прислушивался к вибрации кузова. Фура шла ровно, никаких сигналов, но ощущение, будто кто-то едет со мной, не исчезало. На одной из заправок решил заехать, взять кофе. Заправщик, парень молодой, с планшетом, спросил, куда еду. Я сказал «Новосибирск». Он кивнул, а потом добавил: «Вы час назад тут уже были, только фура у вас была не такая». Я уточнил: «В смысле не такая?» Он говорит: «Такая же модель, такие же номера, но цвета другой, и шофер был вроде бы как вы. Только лицо не разглядел. Он тоже кофе брал и молчал. Как вы сейчас?» Я ничего не ответил. Просто сел в кабину и уехал. Не стал уточнять, не стал ничего спрашивать, потому что сам понял, спрашивать тут уже бессмысленно. Когда приехал в Новосибирск и загнал фуру на базу, первым делом пошел на осмотр. Документы в порядке, пломбы целые. Открыл прицеп — пусто. Следов нет. Паутину как ветром сдуло. На складе спросили, почему я поставил прицеп с другой пломбой. Сказал, сорвали на трассе, пришлось сменить. Они поверили. Проверили и отпустили. Я сел в кабину, выключил зажигание. И прежде чем выйти, заглянул в зеркало заднего вида. На секунду. И в отражении снова увидел эту тень. На этот раз не у прицепа. Прямо за кабиной. Как будто наклонилась к стеклу и исчезла. После этого случая я 2 недели не выходил на рейсы. Сказал, что приболел. Никто не стал докапываться. А у нас так не принято. Да и возраст уже, кому какое дело. Сидел дома, смотрел в окно, пил чай. Ни телевизор, ни радио. Все раздражало. Мозг как будто пытался выкинуть все, что случилось. Но не получалось. Каждую ночь просыпался в одно и то же время. Без звука, без причины, просто открываю глаза и все. Тишина в комнате, темнота, а внутри будто кто-то смотрит. Однажды решил все списать на переутомление. Сходил к врачу, сделали кардиограмму, взяли кровь. Все в норме. Он спросил: «Может, вам просто нужно отдохнуть?» Я не стал спорить. Вернулся к работе. Первые пару рейсов прошли спокойно. Даже начал думать, что все это правда перегруз, мозг шалит. Но потом ехал по тому же маршруту. Все как обычно. И где-то в районе Боготола опять услышал стук. Раз, два, три. Тот же, тот самый.
как будто все началось сначала. Я не тормозил. Я даже не смотрел в зеркало. Просто поехал дальше. Сжал руль крепче. И в этот момент понял, оно не ушло. Оно просто ехало со мной все это время. И теперь будет ехать до конца. С тех пор прошло уже больше года. Я снова в дороге. Все как обычно. Рейсы, стоянки, ругань с диспетчерами. Бодяга на заправках. Снаружи жизнь идет своим чередом, но внутри ничего не изменилось. Каждый рейс, каждую ночь я слышу те же 3 удара, иногда через день, иногда подряд, по нескольку раз. Они не громкие, не пугающие, просто постоянные, как будто напоминание: я уже не бегаю с фонариком, не заглядываю под фуру, не проверяю пломбы. Смысла нет. Если оно решит, я это пойму. Без сигналов. Бывает, вижу отражение, иногда в витринах, иногда в зеркале заднего вида. Тень. Вроде человек стоит, смотрит, а через секунду уже нет. Стал замечать, что на некоторых заправках со мной не здороваются. Кто-то смотрит настороженно. Один даже крестился, когда проходил мимо, хотя раньше просто махал рукой. Иногда мне кажется, что я теперь не один. Что с тех пор, как я открыл тот прицеп, в кабине стало теснее. Как будто кто-то сидит за моей спиной. Не мешает, не трогает. Просто присутствует. Я уже не пытаюсь объяснить, что это. Не лезу в мистику, не бегаю по батюшкам. Да и кому расскажешь? Покрутят у виска. Но однажды, если ты тоже услышишь эти 3 удара, вспомни, что я тебе говорил. Неважно, где ты будешь, на трассе, на стоянке, в тишине кабины. Если услышишь, знай, оно теперь с тобой. Я не жду, что мне поверят. Мне это, честно говоря, уже и не важно. Я рассказал, потому что больше не могу молчать. Может, если бы я тогда не остановился, если бы не вышел, если бы не заглянул в тот прицеп, но теперь уже поздно. Я живу с этим, как с частью машины, как с инструментом. Иногда оно просто молчит, иногда напоминает, иногда я слышу дыхание за спиной, а иногда открываю глаза ночью и понимаю, что не один. Но я не боюсь. Я привык, в дороге все бывает. Просто если однажды ты окажешься один посреди трассы, ночью, в пургу, и вдруг услышишь глухие, ровные, тяжелые 3 удара, не открывай, просто поезжай дальше, не смотри в зеркало. И не думай, что тебе показалось. На нашем канале еще больше загадочных историй дальнобойщиков. Если с тобой было что-то похожее, напиши об этом в комментариях. Поставь лайк, если история пробрала, и жми на экран. Там тебя уже ждет другая загадочная история с трассы, которую лучше смотреть при свете.